Бисмилляхи рахмани рахим, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сегодня 27 марта 2021 года. На этом видео вы видите, как парни и девушки, чеченцы, танцуют в Чечне. Это некое молодежное движение, официальное кадыровское движение. И как мы видим, такие моменты, в принципе, кадыровской властью, они дозволяются, они пропагандируются, они культивируются, они распространяются. А видите ли, в никабах ходить нельзя. Тогда я шагал, ты слушаешь. Тогда я шагал, ты слушаешь. أمتي هل دريت بأننا نرجو الوصول لعزك. Практиковать религию больше, чем практикуют среднестатистические кадыровец и их семьи, тоже нельзя. За это преследуют, за это сажают на бутылки, за это снимают никабы, за это бьют, оскорбляют, матерят, пытают, насилуют и так далее и тому подобное. А видите ли, без хиджаба ходить можно, устраивать дискотеки такие под открытым небом тоже можно, где парни и девушки танцуют, подпрыгивают, можно, где приглашаются Тимати, можно, где приглашаются Сергея Зверева, это можно. Все это, конечно, разрешено в кадыровской Чечне, но вот видите ли, запрещено ходить в никабах. Тогда я шагал, ты слушаешь. Тогда я шагал, ты слушаешь. Запрещено отличаться по религиозным взглядам от кадыровского, так сказать, толка. Сказать исламу это будет враньем, потому что с исламом это мало что имеет общего, так как ислам запрещает пытки, запрещает изнасилование, бутылка и тому подобное. Посмотрите на это, посмотрите, что происходит. Там то ли какие-то ребята с Пакистана приехали, и к ним вообще нет никаких претензий, понимаете? Здесь не национальный вопрос. Я, кстати, удивляюсь тем, кто делает из этого какую-то национальную подоплеку, мол, вот пакистанцы приезжают, а вот наши чеченские девушки с ними танцуют. Это мне как раз-таки не интересует, потому что мне наплевать, интересует, танцуют ли они с пакистанцами, либо танцуют они с чеченцами. Какая разница? Почему вас волнует больше вопрос, что эти девушки танцуют с пакистанцами, перед пакистанцами? Почему вас это волнует? Почему вас волнует то, что они танцуют перед какими-то арабами и так далее? Почему вас волнует, что арабы хотят жениться на чеченках и так далее, как это делает тот же парень, как его... Султан из Панкиси, кажется, этого парня зовут. У него есть канал Common Sea в Телеграме, где он постоянно вот арабы охотятся за чеченскими женщинами. А почему вас не волнует то, что чеченцы охотятся за мусульманками? Почему вас это не волнует? Почему вас не волнует то, что в Чечне создаются вот такие вот молодежные движения, где они собираются, танцуют под различную российскую, зарубежную музыку и так далее? Я уже даже не говорю о лезгинке. Это тоже противоречит исламу. Было время, когда я сам в нее танцевал. Точнее, не столько танцевал, сколько прыгал там и позорил себя. Но так или иначе, это вещи, которые запрещены исламом. Почему это вас не волнует? Почему вас волнует национальная подоплека? Обратите внимание на тот факт, что такое явление само по себе присутствует в Чечне, в Ингушетии, в Дагестане. Когда на Новый год собираются в Ингушетии парни, девушки, слушают музыку, танцуют. Почему вас это не беспокоит?
Почему вас не беспокоит, когда парни и девушки чеченцы, вот как на этом видео, танцуют, подпрыгивают, когда приезжает какой-то Тимати, Шмимати, приезжает и перед ним девушки танцуют, охают, падают чуть ли не в обморок, пытаются до него докоснуться, пытаются получить его автограф. Почему вас это не волнует? И мне наплевать, что он не чеченец, хоть он 1000 раз будет чеченцем. Почему вас это не волнует? И это тот ислам, который распространяет кадыровская власть. Я балерина в хиджабе. Это только в Чечне можно такое увидеть. Я, да? Давайте нам не рассказывать сказки. Вы строите различные мечети, но в то же время вы строите танцплощадки, куда оттягивается молодежь, а потом вы удивляетесь, что у нас появляются различные неформалы, ЛГБТ, люди из ЛГБТ и так далее, которых вы сразу же начинаете преследовать и убивать и так далее, и обвинять других в том, что они ими являются, хотя у вас даже не бывает доказательств, как вы это сделали с Сулейманом Саралиевым, только потому, что он начал рассказывать про ваши убийства и пытки. Вы обвинили его в том, что он якобы гей, и вы его убили. Вы разрешаете ходить по Чечне в коротких юбках с просвечивающими рукавами, спинами, с открытыми шеями, с распущенными волосами девушкам. Наши парни сегодня ходят и пристают к девушкам. Неважно, какой они национальности, они пристают, они пытаются ее, как говорится, подкадрить, закадрить, подцепить. Потом звонят ей, общаются на различные интимные темы. Почему вы с этим не боретесь? Да потому что у вас задача такая, Кадыров. У вас задача именно такая. Именно это вам сказано в Кремле, чтобы вы распространяли. А все эти мечети, все это, конечно же, показуха. Это ширмочка для того, чтобы вас открыто никто не обвинил в разложении морально-нравственных устоев чеченского народа. Давайте с этим бороться. И неважно, кто это, арабы, чеченцы, неважно, кто эти мужчины. Наши женщины ведут себя неподобающе. И наши мужчины ведут себя неподобающе. Оставьте эти национальные подоплеки, как тот же этот парень, забываю его, Султан из Панкиси, из Панкисского ущелья, да, кажется, этот парень, который имеет эту группу Оман-Си. Оставьте этот национальный вопрос. Обратите внимание на преступления, которые совершает Россия. Посмотрите на это. Вы готовы часами разговаривать на тему того, что, мол, вот араб какой-то, видите ли, запал на чеченку, но в то же время вы молчите, как рыба, когда убивают Беназиру Хамидову. Ей вспороли живот, если вы не знали об этом. Вы знаете, как убили Беназиру Хамидову? Ей вспороли живот. Ее не застрелили, ей вспороли живот. Потом их посадили в машину и расстреляли. Она была беременной, примерно на 5-6 месяце. У нее произошел выкидыш прямо в заключении. Где ее пытали, где ее били. И после этого они взяли и вспороли ей живот. Вбили ей какой-то острый предмет, видимо нож, и вспороли ей в живот. Почему вы об этом не говорите? Это для вас меньшая проблема, чем какой-то араб, который где-то там интересуется чеченками? Вы у себя наведите порядок дома. Вот что самое главное. Чтобы людей не преследовали, не убивали, не насиловали. Чтобы чеченские парни не гуляли с чеченскими девушками. Какая разница, с каким человеком будет гулять чеченская девушка и с кем она будет совершать зина, извиняюсь за выражение. С чеченцем, с ингушом, с русским, не русским. Какая разница? Вы задумайтесь над этим.
Оставьте эти националистические вопросы. Оставьте эти националистические темы. Сконцентрируйтесь на насущем. Не уводите эту тему, эти дела в неправильное русло. Посмотрите, сколько подписчиков на таких каналах, по 10, по 20, по 30 тысяч. Там, где это в принципе не нужно, а там, где нужно, там мало подписчиков. Подписывайтесь на телеграм-канал Движения Адат. У них 16, 17 или 18 тысяч подписчиков. Почему, я спрашиваю, так мало у них подписчиков? Почему на других каналах, которые говорят о национализме, и 20, и 30, и 50 тысяч подписчиков? Почему? Потому что вы неправильно расставляете приоритеты. С вами авторы YouTube и телеграм-канала Мысли Ислама. Подписывайтесь на мой YouTube канал, подписывайтесь на мой телеграм-канал Мысли Ислама. Сегодня 27 марта 2021 года. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.